Таван Осхагал. Таван Осхагал. Ырвахатильне булдар радио тлегене мерзем, чеваш наци радиовин тюре эфиринче, шак самантра Таван Осхагал ятлы каларым бырат сирембейбе, Эльдияр Александров пирень паянхи каларым пидихайне еверлі булат, менжендесен и бир сирембе иртне каларым зинче. Археология идевесене теплен бақса духрамыр болсан, паян и бир ку и дуран мала лагаят бір. Археология не дихайне еверлі падемледе бір, унзыр бушне, палахынде хамыран таванжейхе чеваш чейхен идевесене. Тепленрех бақса дуғы біріне зілезіне, негезізіне, тада ыты саман цене. Пирым бадаха на земдеге изежитреш, чеваш патшалық гуманитария услыгезен институтин женщин Малданахвал Эдуард Евгеньевич Лебедев, филология небе, ерцы быраган наука щене, унзырбышне, филология услыгезен кандидатче, тада Николай Станиславович Мясников, пирань асла наука щене, вылда перетя пленгана каласа гадарденде, археология и довезне, пирым батра пулныча. Ирагун Булдар, здравствуйте. Ирагун Булдар. Здравствуйте. Сегодня у нас тема очень сложная, потому что мы рассмотрим и с точки зрения языка, и с точки зрения археологии различные преемственности, исторический путь чувашского языка и чувашского народа. Поэтому давайте, наверное, мы начнем больше с языка, будем постепенно дополнять. Поэтому прежде всего к вам, Эдуард Евгеньевич, вопрос будет. По чувашскому языку мы всегда говорим, что это единственный живой язык булгарской группы языков. Что это означает? Что значит булгарская группа языков и почему мы единственный народ, который этот язык смог сохранить? Да, тут, наверное, нужно начать с того, что вообще письменных источников того периода их сохранилось очень мало, и, скажем так, материал достаточно малочисленный, и в связи с этим в отношении происхождения современного чувашского языка существует несколько гипотез. Я так понимаю, что вот именно этим это обосновано, мало материала и, соответственно, много гипотез. И все, конечно, сейчас перечислять не буду. Самое, собственно, обоснованное с научной точки зрения, это, конечно же, булгарская теория происхождения чувашского языка. И если говорить в целом по тюркским языкам, по общей семье тюркских языков, то чувашский язык действительно, он единственный так называемый эр-язык. Это так принято в нашей науке обозначать именно языки, которые относятся к булгарской подгруппе. Больше среди современных тюркских языков таких языков нет. Все остальные языки, они относятся к Z-группе. И здесь, конечно же, нужно нам обратиться прежде всего к труду Николая Ивановича Ашмарина. Хотя про преемственность булгарского языка и чувашского говорили, конечно, и до него тоже. Но первый, кто научно обосновал, собственно, эту булгарскую теорию происхождения чувашского языка, был, конечно, Николай Иванович Ашмарин. Именно с точки зрения лингвистики. Он доказал, что, прежде всего, конечно, булгарские эпитафии раннего периода, там был использован эр-язык. И пока ученые для расшифровки этих эпитафий не начали использовать материал чувашского языка, их никто, в общем-то, правильно прочитать не мог. Именно чувашский язык помог в расшифровке этих эпитафий. Насколько я полагаю, на сегодняшний день обоснованием булгаро-чувашской языковой преемственности являются не только памятники. Конкретно про эпитафии, если говорить, это ведь еще на другие источники на основу опирается. Как я уже сказал, источников-то, собственно, не так много. Конечно же, есть. Это и те же самые летописи древние, русские, арабские. Это и какие-то там отдельные слова, оставшиеся от дунайских булгар, именинники княжеские. Но, на мой взгляд, все-таки эпитафии, они больше отражают это состояние, вернее, доказывают то, что булгарский язык был именно эр-языком. А так как среди современных тюркских языков единственный эр-язык — это чувашский, то понятно, что здесь преемственность достаточно наглядна. К слову говоря, если мы рассматриваем этот вопрос более детально, то периодически возникает мнение, что кто сказал, что чувашский эр-язык является буквально каким-то потомком булгарского языка. То есть подобные утверждения достаточно часто можно услышать, наверное, в социальных сетях, в том числе периодически мы с этим сталкиваемся. Можем ли мы говорить о том, что в этих языковых памятниках встречаются какие-нибудь чрезвычайно особенные характеристики чувашского языка, которые могут говорить о том, что чувашский
действительно связан с этим языком эпитафий? Да, конечно. Таких признаков несколько. Во-первых, это сам вот это вот «р» и «з» язык, то есть там, где в других тюркских языках, скажем, «кыз» по-татарски, «хер» по-чувашски, да, и в этих памятниках это тоже вот отражено. Потом следующие признаки – это, например, присутствие формы порядкового числительного, как в чувашском языке, на «м». Да? Если в других тюркских языках там другая форма используется порядкового числительного, то чувашское вот «меш-мош», да, вот это, оно тоже вот в какой-то степени присутствует. И другие тоже фонетические вот признаки, например, скажем, чередование начального «х» и «к» тоже, сохранение конечного «х», вот чувашское, скажем, «уих», да, во всех остальных тюркских языках «ай», да, то есть вот это, конечно, выпало у нас. И дальше вот соответствие «щ», «е», если в других тюркских языках там мы говорим «юз», да, там 100, то в чувашском «щер», да, вот это «щ», «е», это все вот в этих памятниках представлено, да. Там, конечно, немножко по-другому звучало, но это явно не кыпчакский звук был, а был вот именно звук, который вот в чувашском языке, ближе к чувашскому языку, скажем так. Это если мы говорим про фонетику, а мы можем говорить о каких-то грамматических конструкциях, характерных для чувашского языка? Я и про грамматику тоже, в общем-то, сказал. Вот форма порядкового числительного, это же грамматика. Плюс, насколько я знаю, найдена еще форма множественного числа тоже чувашская, сэм, вот это, да? То есть, если в других тюркских языках у нас лар, лар-лер, тар-тер, то чувашская сэм, вот это, да, она тоже обнаружена в этих эпитафиях. Очень интересно. То есть памятников в самой Волжской Болгарии, таких, которые могли бы зафиксировать булгарский язык, их, по сути, не так много. А есть какие-нибудь другие данные, свидетельствующие о преемственности? Например, данные контактной лингвистики какой-нибудь или что-нибудь еще? Здесь, наверное, все-таки больше может быть вопрос к историкам, потому что мы-то, лингвисты, больше работаем с текстами. И вот эта вот преемственность, основанная на соответствии булгарского языка и чувашского современного, она, в принципе, пока никем не опровергнута. Да, есть, конечно, как сказать, доводы против этой преемственности, мы о них тоже все прекрасно знаем, но я бы так сказал, что все эти доводы, они не обоснованы достаточным образом. Если можно, я добавлю насчет конечно. контактной лингвистики. Я хоть и не лингвист, я извиняюсь, но все-таки, насколько я знаю, основным источником р-язычности булгар и данными для реконструкции булгарского языка являются как раз данные контактной лингвистики, то есть слова булгарского типа, попавшие в марийский, удмуртский, коми, конечно. в меньшей степени там венгерские языки, которые исчисляются там сотнями и даже тысячами. Согласен, да, можно, конечно, про это тоже сказать. Опять же, скажем, существовала такая теория автохтонности, да, то есть якобы чуваши — это какой-то финно-угорский народ, который потом был отюречен, да, превратился в тюрков, в частности, Радлов, вы знаете, этой теории, гипотезы придерживался. Но если мы посмотрим на те же заимствования в марийском языке, то там явно видно, что процесс как раз наоборот шел. Это не чувашу марийцев заимствовали, хотя эти заимствования тоже есть, конечно, в языке, а наоборот. То есть процесс заимствования шел от предков чувашей к марийцам. Именно соответственно, многие эти заимствования в марийском языке, они тоже теми же самыми характеристиками обладают, что и чувашский. Это тоже, мне кажется, как дополнительно. То же самое в венгерском языке. Первый, конечно, кто об этом писал, это Мункач, это еще тоже времена ашмаринские. Он тоже там нашел много слов в венгерском языке, которые по своему типу могли туда попасть только из языка, скажем так, чувашского типа, то есть р-языка. Это тоже все подтверждает, конечно. Очень интересно. Если мы говорим о заимствованиях, которые попали в соседние народы, да, в языки соседних народов, то здесь мы можем ли говорить, что это заимствование из булгарского, конкретно булгарского языка, или это заимствование из чувашского языка? Да, конечно, и существует определенная методика, которая может, собственно, определить давность этого заимствования. Понятно, что из булгарского языка уже звуковое оформление этих слов, оно несколько отличается, чем от чувашского. Да. Например, как это может проявляться?
В чем это может проявляться? Ну, вот опять же, наверное, может быть, вот начальный звук, если в чувашском «щ», то в булгарском он как «дже» звучал, да, вот, может быть, вот эти вот какие-то вот особенности. Это, конечно, нужно дополнительно все изучать, но дело в том, что вообще по форме заимствования, это тоже метод, сравнительный исторический метод исследования, он давно уже отработан. По форме заимствования обычно можно всегда определить примерный период, когда это заимствование было. То есть было оно булгарским или чувашским. Ну, это, конечно, я думаю, стоит здесь дополнительные исследования проводить. Пока вот не так это все, как сказать, явно. Наверное, сейчас прозвучит немножечко абсурдный вопрос, но периодически в различных комментариях про чувашский язык и про булгарскую тематику некоторые читатели и пользователи соцсетей пишут подобные моменты. Допустим, мы говорим о болгарском языке в то время, когда в чувашском ни «б», ни «г» звуков нет. Вот это оглушение начального согласного, с чем оно может быть связано и когда оно пришло к нам в язык? Ну, вопрос, конечно, сложный. Вообще очень тяжело всегда ответить, с чем связано то или иное фонетическое изменение. Оно, как правило, происходит по каким-то внутренним определенным законам языка. И почему именно вот в чувашском произошло оглушение, я боюсь, вряд ли кто-то сейчас точно может быть это сказать. Но да, в принципе, я с вами согласен. В булгарском языке звонкие согласные присутствовали. Все-таки здесь нужно это подтвердить. По крайней мере, по тем небольшим, скажем так, примерам, которые мы видим, материалу. Ну, впоследствии, да, вот они исчезли. То есть получилось как бы вот оглушение звуков, да. Но это настолько в начале слова. Ну, в основном, да, в начале слова, конечно, да. То есть, вот, скажем, в интервокальной позиции там уже как бы озвончение происходит определенное. Хорошо, вот это изучение булгаро-чувашской преемственности мы упомянули Ашмарина, да, на сегодняшний день как с этим дело обстоит? Или это скорее уже решенный вопрос, к которому не так много обращаются? Вы знаете, я вообще для себя считаю этот вопрос решенным. И не только я, ну и, как сказать, большая часть лингвистов, языковедов, которые серьезно, профессионально занимаются лингвистикой, исторической лингвистикой, они этот вопрос уже считают решенным в пользу именно булгарского происхождения. Да, есть, конечно, другие тоже гипотезы. Мы в курсе этих гипотез, но я уже, по-моему, сегодня говорил, они недостаточно обоснованы, и ни одна из них не опровергает в полной мере вот булгарскую гипотезу. Если уж говорить о последователях вот этой булгарской преемственности, булгарской гипотезы, то они есть и у нас, в нашей стране были и есть, и за рубежом. То есть тут, в общем-то, идет как бы параллельное вот это вот подтверждение. Такие известные зарубежные ученые, как, прежде всего, венгерские, я вот уже упоминал, Мункачи, Лигити, Немет, современные вот Ронаташ, Адигаши, ученые Финляндии, ученые Германии, они тоже поддерживают эту теорию. Достаточно открыть их работы, посмотреть, то есть тут, как говорится, поддержка достаточно такая сильная, я бы так сказал, со стороны очень уважаемых, авторитетных ученых. Эдуард Евгеньевич, еще один вопрос, наверное, будет. Про волжских булгар нам, например, точно известно, что у них было очень много городов, да? Значит, различная терминология, различные понятия, которые характерны для как раз-таки городской культуры или достаточно сильно развитой культуры у них в языке присутствовали. Собственно говоря, эти понятия должны были проникнуть к соседним народам, с которыми на тот момент началось тесное общение. Если мы посмотрим на заимствование из чувашского и булгарского языка у соседних народов, у венгров, например, или у болгар, которые на Дунае остались, да? Что мы можем сказать по характеру этих заимствований? Есть ли какие-нибудь группы? Вы знаете, вот я, наверное, здесь прежде всего, опять же, упомяну марийский язык, потому что, вот отношения чувашского и марийского языка, они наиболее подробно изучены. И я бы вот вас отослал к трудам нашего известного ученого Михаила Романовича Федотова, который подробно эту тематику изучал. Вот он просто дает целый список семантических групп, которые вот в марийском языке заимствованы из чувашского. И там вот все вот это тоже лексика городской семантики, скажем так, она представлена. Тоже есть. Вот в частности, я не знаю, вот то же самое Ола марийское, это же чувашская хула, собственно. То есть город. Изначально, конечно, не чувашское слово, это арабизм, который
пришел в чувашский язык, но марийцы явно его вот заимствовали у чувашей. Насчет арабизмов. Собственно говоря, если мы рассматриваем современный чувашский литературный или диалекты различные, мы можем ли говорить о том, что арабизмов, персизмов и вообще в целом вот этот пласт лексики, который связан непосредственно с мусульманской культурой, хорошо в языке представлен? Конечно, конечно. Ну, я не знаю, такие слова, как, например, пигамбар, перешти, шуйтан, кереметь, это если эсрель. Религиозная тематика. Да. А если мы говорим про бытовое что-то? Про бытовое тоже, ну вот я уже назвал слово хула, город арабского происхождения, халах, сегеть, вагат. Все вот это вот, ну, это как бы бытовые слова, которые, в общем-то, арабского происхождения тоже. И персидские слова тоже есть. Достаточно много в языке. То есть на данный момент мы действительно, если посмотрим с точки зрения именно лингвистики, видим, что чувашский язык на сегодняшний день очень хорошо отражает исторический путь народа. То есть различные периоды, в том числе и периоды принятия ислама, да, и периоды тесного контакта с соседними финно-угорскими народами. И, наверное, если есть заимствования в соседних народах, есть они и в славянских языках. Например, в русском что-нибудь присутствует из чувашского? Ну, с русским, конечно, мне сложнее уже сказать, но наверняка тоже есть. Были такие предположения, скажем, хужа, хозяин, да, хотя это тоже, конечно, изначально не чувашское слово. Наверняка. Здесь мне немножко сложнее сказать. Слово «жемчуг» не булгарского происхождения? Возможно. Я, знаете, вот в этом плане воздерживаюсь от каких-то категорических утверждений. Возможно, конечно, почему нет? Но все-таки, я думаю, в меньшей степени, чем вот соседние финно-угорские народы. Тему мы продолжим с вами дальше. Тусем азельдереть перпирение таван исхагал калар мифердабыради бирбаян хамаран таван жильхиберги тада хамаран таван археологии бе истории берги галажат пар сазысты бирень Эллада Данилова. Таван осхагал. Ырвахательне булдырте бархучейн, каларам малалахты зылать таваны мырзем, сирим бешак самантра ебе, Ильдер Александров, пирим патраха наравара, баян шак самантра, и геос чахи бирбаян сирим бе филологии дележинжен, чельхи дележинжен, тада археологии бе истории дележинжен, падимбех пахсадуха стермар. Хали калажевай бирытларах археологии не суландарат прынде. Шак самантра, Николай Станиславович Мясников, Сирия замах параскелете, чеваш патшал гуманитариус лохизень институт жень, ерце браган наукащине, шавамбегех чеваш патшалых педагогика университетен доцент ЧСР. Мы с вами уже разговаривали про археологию на самом деле, да, вот сегодня хотелось бы больше про преемственность поговорить, наверное, между булгарскими характеристиками историческими и чувашскими. Мы можем на сегодняшний день говорить о том, что полная преемственность присутствует, или есть еще какие-то пробелы, которые стоит бы восполнить? Ну, этот вопрос, безусловно, носит комплексный характер. Трудами только археологов его не решить. Мы даже вот в самой сути этого вопроса булгар-чувашская преемственность. Мы говорим о том, что есть булгары как народ и есть чуваши как народ. То есть мы даже, говоря о дунайских болгарах, несмотря на смену ими языка, говорим о сохранении ими названия народа. А почему чувашский народ не сохранил это название булгары? Почему мы называемся чуваши? Вот тоже к лингвистам в том числе один из вопросов, да? Что значит слово «чуваш»? Почему оно вдруг всплывает только в XVI веке? Какой-то очень важный период времени был между булгарской эпохой и уже чувашской, очень сложный, кризисный период, когда на историческую арену выходит уже новый народ. Вот изучать этот переходный этап крайне важно и при этом очень сложно. И изучать его без данных фольклористики, этнографии, без комплексного подхода невозможно. Силами одной археологии очень тяжело. То есть у нас есть очень яркая булгарская эпоха, мы что-то знаем про ордынский период в развитии нашего региона, а дальше мы уже попадаем в археологию, когда чуваш, у нас очень обрезанный источник. И так это археологический источник, он дает лишь часть информации. А тут у нас даже типов памятников некоторых нет. То есть у нас нет чувашских поселений из 16-17 века, изученных археологически. У нас нету периода Казанского ханства поселений. Более-менее хорошо изучены могильники, о которых была предыдущая передача. Но эти могильники начинают функционировать только с 16 века. А где вот эта та самая преемственность, где переходные памятники, могильники? Их очень сложно найти. Вот мы дальше должны их искать, безусловно.
Николай, у меня прежде всего возникло несколько вопросов сразу, поэтому то, что мне хотелось бы уточнить сразу. Кризисный период, что это означает? Почему он был кризисный? В чем дело? Да, вот, конечно, их было несколько в истории, они очень важны, потому что культура как-то переформатируется на новой основе, и народ может переместиться на новую территорию. И один из таких периодов был монголо-татарское нашествие, после чего уже ордынское время. Но в Орду классическую, вот конца 13-го, первой половины 14-го, был стабильный очень период. Можно даже сказать процветание определенного, особенно на Нижней Волге, ну и на Средней тоже. А вот когда начинается кризис уже в Орде, в конце 14-го, эпоха Великой Замятни в Орде, эпидемии, ушкуйники начинают по Волге активно путешествовать, да, походами ходить. По сути, гражданская война в Орде началась. И Василий Дмитриевич Дмитриев называл этот период разорения булгарской земли. Николай Иванович Егоров чуть ли не считает это чуть ли не геноцидом, но как минимум, что народ стоял на грани уничтожения. И вот это мы и называем кризисным периодом. Вот у нас недостаточно данных, чтобы сказать о численности населения в этот период. Видимо, в этот момент складываются какие-то новые обстоятельства, и в эпоху Казанского ханства с середины 15 века уже новый народ складывается, собственно, чувашский. Угу. Второй вопрос, который у меня также сразу возник, это про поселения чувашские и про могильники чувашские, возник еще на прошлой передаче. То есть это мы говорим про территорию Чувашии, где мы не можем их обнаружить. А с чем это может быть связано? Почему здесь нет чувашских поселений? Почему нет нормальных кладбищ, захоронений, чтобы можно было что-то сказать, учитывая, что мы здесь как будто бы давно живем? Да, ну вот как раз этот вопрос, как давно предки чувашского народа здесь, он очень важен. То есть мы можем говорить о средневековой археологии Чувашского края как преимущественно финно-угорской археологии. То есть на сегодняшний день появляются данные о языческих могильниках. Часть из них, как минимум, мы считаем финно-угорскими, они близки марийским. Это как будто бы сопоставимо с данными топонимики. Здесь да, около 70 гидронимов марийского происхождения. При этом, особенно на юго-востоке и на юго-западе, есть мордовские памятники. Уже переходя в ордынский период, недавно нами был обнаружен в 19 году в Тигашево мордовский могильник с мордовским обрядом макшанским. То есть финно-угорские древности есть. Мы их идентифицируем по вещам, по керамическому комплексу, по погребальной обрядности. При этом совершенно новое – это наличие русского компонента в этот период. Где-то на рубеже 14-15 веков на некоторых памятниках, если не преобладает, то до половины керамического комплекса русская керамика. Причем она не издалека привезенная, а где-то здесь же изготавливаемая. И уже 3-4 могильника с православным обрядом. Причем есть достаточно крупные. Для этого, конечно, были пересмотрены некоторые данные и по уже имеющимся памятникам. И вот эта сверка дала удивительный результат. И она хорошо легла на исторические события. То есть вот примерно время основания Курмыша на Суре, это время расширения Нижегородско-Суздальского княжества максимально на восток. И по ряду письменных данных было ясно, что они из Засуру уходили. То есть упоминания о Засуре, о Болгашах, о засурских преподобных говорят о том, что нижегородцы здесь основались довольно-таки далеко. А археология помогает конкретными пунктами наполнить это содержание. Но ведь в чем дело? Где-то в начале 15 века, тут еще это только гипотеза развивается, мы изучаем эти памятники, появляются новые данные, но после середины 15-го они не существуют, эти памятники. Анализируя эти поселения и могильники, мы не видим там яркого чувашского какого-то компонента. Либо он настолько незаметен, что странно. При этом в районе Заказани, вот там Иске Казань, мы видим продолжение развития болгарской культуры. И хочется осторожно предположить, что, наверное, в основном предки чувашского народа, потомки болгарского населения там в основном жили. И, видимо, только ближе или уже в эпоху Казанского ханства они сюда приходят и расселяются. Тут еще много над чем думать и работать, но это вот такая свежая, скажем, мысль, свежая гипотеза. И тогда находит объяснение, почему у нас так поздно начали функционировать чувашские кладбища. Но кроме вот такой линии рассуждений, такого объяснения, конечно, снова хочется сказать про кризисную эпоху. И в эпоху Казанского ханства и другие соседние народы Волга-Уралья
не могут похвастаться сколько-нибудь изученной археологией. Даже и татарский народ в том числе. То есть у нас буквально на пальцах рук можно посчитать количество памятников эпохи ханства. Удивительно. Удивительно. Ну, хорошо. Вот сейчас мы говорим про какую-то преемственность, которую можно было бы проследить, да, если бы булгары действительно сюда быстро переселились, обосновались, да, стали бы селения делать, и были бы кладбища. Но удивительно, что на территории Чувашии, где сосредоточено огромное количество чувашских поселений и прочего, мы не можем это сегодня увидеть. Хорошо. Мы говорим, что булгары приняли ислам. Собственно говоря, это должно как-то проявляться в похоронной обрядности. В любом случае, есть ли памятники, которые достоверно можно сказать, что они чувашские, но проявляют мусульманские черты? Да, многие археологи, предшествующие исследователи, в частности Борис Васильевич Каховский, искали чувашские истоки именно в языческом обряде булгар. А проблема в том, что языческий булгарский обряд, классический, как в Больших Тарханах, в Танкеевке, он к середине где-то X века уже сходит на нет, и есть ряд биритуальных кладбищ, где виден переход на ислам. В целом, конечно, булгарских некрополей не так уж много изучено, но их больше десятка наберется. И где бы их ни находили, есть сейчас новые могильники. Везде мы видим более-менее мусульманский обряд. В ордынское время он чуть меняется, но в целом самые характерные черты, как отсутствие инвентаря и поворот головой на Мекку, они имеют место. Если мы будем говорить о преемственности в чувашском погребальном обряде от булгарского, то, согласитесь, искать преемственность между X веком языческим обрядом и XVI веком чуваш достаточно сложно. 500 лет расстояние времени прошло. В таком случае, если булгары в большей своей части перешли на мусульманский обряд, а чуваши, которых уже этнографы фиксировали в 18-19 веке, вполне себе языческая группа с традиционной религией обрядом погребения, то мы должны видеть обратный процесс отхода от ислама. На самом деле памятников довольно много известно, археологических могильников, но не каждый из них раскопан большой площадью. Таких, около 5 наберется. И среди них есть самый яркий, это Тегешевский могильник, Урмарский район, округ на границе уже с Татарстаном. Он уникален тем, что там есть рабографичные надгробия разных периодов. Вообще рабографичных надгробий на чувашских могильниках немало. Даже сейчас это за 20 их, таких памятников. А если взять просто упоминания о существующих могильниках с надгробиями, их были десятки. За 50 мы уйдем где-то, а это уже много. Дело в том, что они, видимо, у чувашского народа перестали почитаться. Часть их была использована на какие-то нужды, практически, в том числе на строительство дорог, и мало что до нас осталось. Но и даже из того, что есть, мы видим сохранение у чуваш традиции установки рабографичных надгробий, и мало того, к 17-18 веку формирование собственной традиции и орнаментальной, и оформительской, и письменной традиции записи на этих камнях. То есть там нету хронических изречений. Там просто упоминание родословия человека, его имени и года смерти. И некоторые из этих могильников копаны, и там очень много языческих черт. А возвращаясь к Тегешево, это единственный пока яркий могильник, где есть биритуальность, где есть и надгробия периода ханства с мусульманскими камнями, и обряд мусульманский. И есть уже поздние, скажем, назовем их чувашские надгробия, и языческий обряд. Можно было бы предположить, что там просто 2 группы хоронило. Одна мусульмане, другая язычники. Но так получается, что все эти погребения вперемешку, язычники с мусульманами. Мало того, там как будто идет семейная группа, и она мусульманская, а потом языческая. У нас тут сложности с датировкой, потому что в мусульманских могилах нету датирующих вещей, вообще никаких вещей. Но вот эти более ранние могильные камни на Тегешево, они как раз периода ханства. А более поздние, с более выраженным язычеством, они с 17-18 века. И я лично считаю, что можем аккуратно предположить, что здесь мы видим постепенный отход чувашского населения от ислама. Николай, у нас невероятно мало времени осталось, поэтому сейчас хотелось бы уточнить, 17-18 века? Начало 18-го. Удивительно. Это же очень поздно. Это когда уже точно можно говорить, что чуваши язычники и прочее. А вот это захоронение в Янтиково, оно
которое недавно обнаружено, там несколько могил, как оно в этом деле может помочь и что оно показывает? Там всего 2 погребения вскрыты. Это новый могильник. Нам в институт сообщили информацию местные жители о том, что кости обнаружены, высыпаются там на поверхность. Коллеги съездили туда, исследовали 2 погребения, в которых вещей нет. Есть поворот головы на правый бок, но при этом ориентировка сама погребения неправильная. То есть она по линии скорее север-юг, чем запад-восток. То есть если в этом и видеть следы какого-то мусульманства, то уже со значительными отклонениями. Может быть, как раз это и будет пережитками. Если таких фактов накопится какое-то критическое количество, больше, то мы можем считать это тенденцией. Пока, конечно, у нас больше гораздо изучено уже, скажем, чисто языческих могильников в Чувашии. Отлично, отлично. Николай Станиславович, огромное вам спасибо. Эдуард Евгеньевич, вам тоже спасибо, что пришли и раскрыли нам некоторые карты. Думаю, в последующих передачах мы к этим вопросам еще не раз вернемся, сделаем более детальные анализы и прочее. Надеюсь, нам хватит времени. Халивар Беркаларма паянлыха вышлить паршель булинде пирым выгоча пиде шутла. Шам бадатвана схагал галарм сирмбете барытлари гонченцы булажать эфирда ибе. Ильдар Александров пулдам, саза-режиссер Елада Данилова, эфирдати предлибулы ченчибер. Таван Осхагал. Таван Осхагал.